весной 1976 года по всем минским торгам, магазинам, в техникум торговли, в Институт народного хозяйства, в нархоз, пришел приказ, распоряжение министра организовать просмотр девушек 17-20 лет в определенное время для отбора. Отбор. Куда? С какой целью? Зачем? Кто будет отсматривать? Кто? Плотный, рослый, лысеющий мужчина, и с ним изящная брюнетка, что-то постоянно записывавшая в блокнот. Это были оканчивавшие свою сценическую карьеру артисты балета Николай и Раиса Красовские. Как оканчивают карьеру артисты зрелищных искусств? Ну, с драматическими артистами просто. Он герой-любовник, потом играет благородных отцов, потом стариков. Героиня то же самое, играет потом мамаш, свах, комических старух. Музыканты, вокалисты из статуса солистов переходят в педагоги. А вот как быть с артистами цирка, с артистами балета? Но не все же будут репетиторами. И я некоторых сейчас, приходя в оперный театр, вижу. Такие же тоненькие, подтянутые, но уже с морщинками. Они администраторы, там, гардеробщицы, контролеры, распорядительницы зала. Театр не отпускает. Но я знаю и очень хорошо помню двоих, которые выбрали очень необычное продолжение своей карьеры, которое прославило их даже больше, чем былые сценические свершения. Ко мне обратился знаменитый уже артист балета Николай Красовский с просьбой написать ему сценарий сольного номера. Но я его до этого видел в роли Николая в балете с музыкой моего друга Евгения Глебова «Мечта», где партнером его была Алевтина Корзенкова. Балеты, спектакли, с которой я ни одного не пропускал. И, видимо, это она Николаю подсказала мою фамилию, потому что до этого она уже ставила танцы в моих студенческих спектаклях. Потом я видел его в роли принца в «Золушке» и в «Лебедином озере», в роли синей птицы в «Спящей красавице». Ну, это такие лирические роли. В характерных танцах были вариации в половецких плясках князе Игоре, Базиль в «Дон Кихоте». Резко отрицательную роль он сыграл в «Ромео и Джульетте», станцевал роль Тибальда. То есть я воспринимал его как мощного такого порывистого артиста, который в своем сольном танце должен занимать всю сцену. И вы знаете, я прототип такого персонажа нашел. Это был фильм Юлия Райзмана «Коммунист». Все переживания, все поступки Евгения Урбанского, который блистательно сыграл там эту роль, мне нужно было переложить на язык пластики, на балет. Музыку написал к этому номеру наш общий друг, мой друг Евгений Глебов. И Николай начал репетировать. Когда он это все поставил, пригласил меня на просмотр, вы знаете, впечатлило. Он с этим номером, сольным номером, поехал в Москву. Принял участие в конкурсе артистов балета, во всесоюзном конкурсе, и получил диплом за исполнение этой роли. Только жюри переименовало «Коммунист» в «Патриотический этюд». Но вот эта роль современного, так сказать, революционера получила развитие. Николай сыграл, станцевал роль революционера античности
«Спартак». Приехавший на премьеру Арам Хачатурян работой Николая Красовского был просто изумлен. Он сказал, что «Спартака» уже ставили, но везде эту роль играл артист миманса, не танцующий и не поющий, просто мощный такой мужик, который там принимал героические позы всякие там. А Красовский, говорит, я видел такого революционера античности, этого Спартака. Он станцевал это все, поставил балет, замечательный хореограф, тогда главный балетмейстер нашего театра, тоже мой товарищ Атар Надашкеляни. И эта роль как бы стала главной такой во всей балетной карьере Николая Филипповича. И даже памятник на его могиле – это поверженный, но не побежденный Спартак. Дочка концертмейстера балетных классов Сусанны Марголиной. Ну, куда пошла Раечка после того, как повзрослела? Ну, конечно, в балет. Конечно, в балет. Окончила Минское хореографическое училище с 4 класса, уже дружила с мальчиком Колей Красовским. Они после окончания поработали в театрах Челябинска, Баку, но в 60-м году по приглашению вернулись в родной Минск. Я видел ее в главной роли Марты в балете Генриха Вагнера «Свет и тени», но прославилась и получила звание заслуженной раньше мужа не за главные партии, а за характерные, даже остро характерные. Во всех балетах все такие характерные роли мулаток, цыганок, испанок, итальянок, каких-то модернистских танцовщиц. Все танцы, где надо было обнажать животик, это танцевала Раиса Ерболаевна. Мужская часть зала просто исходила в восторге, аплодировала и кричала «бис, бис, бис», вызывая на повтор вот эти все ее замечательные танцы. Что-то в таком роде исполняла она и в балете «Голубой Дунай» на музыку Штрауса. Там, знаете, очень интересно была построена сцена, когда все артисты балета были с металлическими бокалами, и звуки бокалов, они были настроены, подпилены как-то на разные ноты. И звон бокалов вплетался в музыку штраусовского вальса. Ну, например, там разные ноты, все. И вот как-то недавно я еще в беседе напомнил Раечке этот балет. Она говорит: Володенька, я недавно была в театре, зашла на склад реквизита и увидела один тот бокал. Я говорю: ну и что? Ну, я позвенела. Такая, знаешь, ей этот бокал напомнил ее, так сказать, триумфы на сцене, где она была одна такая характерная танцовщица, неповторимая. После 40 светит пенсия. Что дальше? Что дальше? Купить автомашину в СССР было недостижимо. Надо было 5 лет, наверное, стоять в очереди. И вот, заканчивая
карьеру танцовщиков. Николай и Раиса пришли к министру торговли Николаю Петровичу Молочко и попросили его помочь достать ему машину. Министр пообещал. Побеседовали. Между делом он спросил, а чем собираетесь заняться? Ну, они похвалились, что они уже преподают в хореографическом училище, что они уже педагоги, у них свои классы, уже у нее женский, у него мужской, что Николай первый главный балетмейстер только что открывшегося театра музыкальной комедии, что он уже поставил танцы в оперете «Фиалка Монмартра». Министр их выслушал, но говорит, вы знаете, что-то надо придумать такое, чего еще не было ни в одном ведомстве. Как-то надо занять нашу молодежь в торговле. Красовские обещали подумать. И министр назначил им встречу через год. Дело в том, что в СССР всегда очень поощрялась художественная самодеятельность. Это были бесконечные хоры, танцевальные коллективы, кружки, какие-то бесконечные эстрадные и джазовые ансамбли, художественное чтение, народные театры. Я сам 3 года, будучи студентом, руководил студией эстрадных миниатюр при Дворце профсоюзов. И оттуда 8 человек потом ушли в филармонию работать разговорниками, вести концерты, шутить, там все такое. И Красовские задумались. И, проанализировав ситуацию в торговле, додумались вот до чего. В торговле грузчики и чиновники только мужчины. А все вот это пространство – это вотчина женщин. И они придумали создать женский танцевальный коллектив, который бы сочетал высокую, так сказать, строгую возвышенность классического танца и легкость, зрелищность эстрады. Вот с этой идеей они пришли через год к министру. Не пришли. Приехали уже, конечно, на машине, которую родением министра была уже им, так сказать, выделена. «Жигуленок». Министру затея понравилась. Очень. И он сказал, что он будет финансировать как бы там зарплаты балетмейстерам и обеспечит костюмы. Можно считать, что вот тогда в кабинете министра и зародилась идея создать эстрадно-хореографический ансамбль «Чаровницы». То есть вот как бы сошелся парад планет. Они отсмотрели примерно 6 тысяч человек, отобрали 100. 6 тысяч девочек отсмотрели. В нархозе, рассказывают мне нархозовки, на всех курсах, на всех факультетах девочек в коридор, так, ты и ты. В воскресенье к 12 часам в конференц-зал Института народного хозяйства в нархоз. Девочки пришли. Он каждую выставлял на сцену, говорил, так, ну походи, так, ну потанцуй, что ты там умеешь, так, ага, хорошо, так, все, спасибо, не надо. Тут уже шел жесточайший отбор. Он из 100 отобрал 60. Какая-то такая плотненькая девочка стала в купальнике подниматься на сцену. Он говорит, стой, стой, тяпочка, а ты кто? Я тебя разве отбирал? Нет. А что ты пришла? Я хочу заниматься. Это он так называл свою жену. Ну, Раиса Ермолаевна называть как-то очень длинно, Раечка очень фамильярно, поэтому он ее так кратко назвал. Что с этой будем делать? Та пожала плечами. Ну ладно, Тяпочка, иди поболтайся по сцене. Да, похудей на 3 килограмма. Тяпочка, это он так обращался ко всем девочкам. Имена трудно было запоминать, наверное, поначалу. Тяпочка, Тяпочка, если выступлением на сцене какой-то оставался очень доволен, говорил, ах,
Ах, хороша мерзавка, хороша! Рая таскала им из театра поношенные, использованные пуанты от своих подружек, балерин, приносила сюда. И Николай понимал, что поставить девочек на пуанты невозможно. Это требует большой и длительной работы, напряжения. А вот на полупальцы, ну, в простонародье называемый на цыпочки, это возможно. И вот стали этим заниматься. Раечка им ставила 6 положений: стоп, округлость движения рук, гордую посадку головы, прямые плечики. Они перестали горбиться, постепенно осваивая вот это вот нелегкое мастерство. Трудно это назвать балетом, скажем так, танцем. Отобранные девочки еще не понимали, что это не танцевальный кружок художественной самодеятельности, а что это коллектив, который определит в будущем даже их личные судьбы. Какие невесты, посмотрите, отобранные же все, самые красавицы. Красовский им говорил: вас будут дразнить торговки, не обращайте внимания, вы самые красивые девочки Советского Союза. Но действительно, посмотрите, какие красавицы, какие хороводы. Вы шумите, шумите, надо мною березы, осыпайте, милуйте, тихой лаской землю, а я лягу, прилягу, край гостинца старого, я сторожився трохи, я хвилинку посплю. Красовский очень точно ставили задачу. Они понимали потолок, выше которого эти девочки не смогут быть. Но прогнуться, конечно. Красовский уже с животиком говорил: не переедайте на ночь, не предавайтесь низменной страсти. Сам при этом рвал, значит, булку и говорил им: посмотрите на меня, на мой прогиб. И прогибался, и куда-то исчезал его уже значительно, заметно увеличившийся животик. Смотрите, какой за мной шейф изящества и красоты. И действительно двигался по залу, как принц, как синяя птица спящей красавицы, которую он тоже танцевал. И девочки старались. Пропустить репетицию? Вы что? 4 раза в неделю, включая выходные, репетиции. Как это можно пропустить? Что у тебя сессия? Неважно. Главная репетиция. Сдай досрочно. Свадьба брата? Неважно. Потом поздравишь на репетицию. Красовские не прощали неявку на репетицию. Значит, репетиции, в последующем гастроли – это были занятия с отрывом от основной работы. Но везде, опять-таки, распоряжением министра на работе им шла нормальная за это время зарплата, потому что они как бы защищали честь своего коллектива. Пораженный увиденным и сопоставив, в общем-то, с такими не очень уж большими затратами на костюмы и на зарплаты Красовским, министр был в восторге и решил угостить выступлением, концертом «Чаровниц» своего коллегу, министра торговли Польши. Министру Польши настолько понравилось выступление «Чаровниц», что он тут же пригласил их на концерты в Польшу.
И вот тут, в связи с этой первой зарубежной поездкой, хочу заметить одну характерную для СССР деталь. А ведь не пустили Красовских вместе за границу, даже в Польшу. Поехал только Николай Филиппович. Почему? А почему? Супруги поедут вместе. Белоусова и Протопопов вот вместе уехали и остались за границей. А вдруг и эти останутся? А вдруг и эти вместе сбегут? Нет, пусть Раечка останется здесь в залог, чтобы Коля вернулся с девочками обратно. Ну, смешно, конечно, но так было. Как-то не сразу они поняли, что пребывание в Чаровницах останется самым ярким впечатлением их в жизни. Даже сейчас, собираясь 50-60-летние, они вспоминают, а вот помнишь, как Коля, а помнишь, как Раечка, вот я сижу и говорю, ну вы как ветераны войны о боях и о подвигах 9 мая вспоминаете об этом? Да, они вспоминают, потому что это действительно осталось, наверное, главным после семьи и потомков делом, ценностью их жизни. Пребывание в ансамбле «Чаровницы». И вот возникает вопрос, что держало этих красавиц, ну, может быть, не красивых девочек всего Советского Союза, но Минска уже точно, что их держало столько лет в этом коллективе? Ну, конечно, прежде всего, это отличительная особенность всех девочек всего мира. Это естественное девичье желание покрасоваться на сцене, на экране. Красовский понимал это. И он это всячески подчеркивал. Они должны быть красивыми. Эти полуобнаженные, полупрозрачные костюмы, округлые движения рук, гордая посадка головы, прямая спинка. Это все изящно, чуть-чуть отставив ручку. Красивые костюмы, красивая музыка, но главное – юные тела. И Николай Филиппович строил вот эти вот свои постановки как картины. Что касается финансов, им никогда нигде, кроме одного случая, к которому я имел прямое отношение, не платили никаких гонораров. Но на время отлучек, там, на репетиции, на ответственные концерты, на поездки, им шла просто средняя зарплата по месту работы. Но это тоже было распоряжение министра. А как же? Они защищали честь своего коллектива, они защищали честь республики, честь Беларуси. Ну, а кроме того, были еще такие факторы. Поездки в Москву, на передачи «Шире круг», на передачу «Голубой огонек», на программу Олимпиады 80, на зарубежные все учащающиеся поездки. Это, конечно, тоже как бы было каким-то стимулом. Нам посчастливилось быть участниками фестивалей Кубино-советской дружбы, Венгеро-советской дружбы в Польше и участниками Всемирного фестиваля молодежи и студентов в Москве. Такие достижения могут быть только в коллективе, в котором работают люди, фанатично любящие искусство и музыку. Красовский считал, что белорусские девочки должны быть
одеты лучше всех. Они и так от природы красивые лучше всех, но и одеты должны быть лучше всех. И перед поездками он старался обеспечить, ну, с помощью министра, конечно, девочек своих штроксовыми юбками, вельветовыми платьями, какими-то разноцветными водолазками, итальянскими сапогами, песцовыми шкурками на воротник. И самое главное, недостижимый дефицит – джинсы. Вот. И действительно, белорусочки выглядели просто феноменально. Когда их неожиданно вызвали на заключительный концерт последнего съезда КПСС, Красовский с помощью министерства, значит, принесли в коллектив 40, на своих 40 девочек, разноцветных финских спортивных костюмов. Ну, благо размеры у всех были одинаковые. И вот представьте себе, они едут в поезде, утром перед Москвой за поручень в коридоре станок, а потом, открыв дверь купе, батманы, которые они туда кидают, мешая передвижению по коридору пассажиров. То есть вот даже в этом был какой-то, ну, небольшой какой-то стимул, но вот эта забота Красовских о том, чтобы его девочки выглядели лучше всех, чтобы данные природы были подчеркнуты еще и вот этой вот дефицитной одеждой. Красовский сочетал в себе, как оказалось, такой безудержный энтузиазм, свои фантазии, возможности с бойцовскими пробивными качествами. И чаровницы росли от года в год, набирая все новые и новые, как Красовский называл это, не номера, а картины. Я впервые о чаровницах услышал в такси. Я приехал из Москвы, сдав там, как всегда, успешно, то ли на первую, то ли на высшую категорию картину, привез. Значит, водитель такси – женщина. Поняв по коробкам пленки, кто я, уточнив еще, сказала: вот кого бы вам надо было снимать. Ансамбль у нас такой есть, одни красивые девочки, называется «Чаровницы». Это я услышал впервые. И добавила: а моя дочка Нелли там ведущая солистка. Ну а дальше, как всегда, все в моей жизни. Пошла цепочка каких-то хороших случаев, хорошей информации какой-то. Я запускаюсь с фильмом «Ты одна любовь» про ансамбль «Сябры» вокально-инструментальный. И все, начинается подготовительный период. Мой товарищ, замечательный балетмейстер, один из создателей ансамбля «Хорошки», Николай Григорьевич Дученко, мне говорит: Володя, вы знаете, что вокально-инструментальные ансамбли все это, как он остроумно заметил, недвижимость. Но я как-то их раскачаю немножко перед камерой, так, чтобы они хоть немножко там инструментами там что-нибудь там поделали, как-то так вскинули их. Но, говорит, вы знаете, все-таки их надо чем-то поддержать надо. И вот тут не помню, то ли он, то ли я, кто-то вспомнил про чаровницы. Скорее всего, что он, потому что они у меня как бы еще так не отложились жестко в памяти. Вот, я говорю, давайте чаровницы. Ну, конечно, тут же встретились с Красовским, но с Красовским, с Николаем Филипповичем уже знакомы по его, так сказать, номеру коммунист, и он видел мои уже фильмы до этого музыкальные. Он тут же согласился работать, но сделал очень точное, хорошее замечание. Он сказал: вы знаете,
не затеняя артистов вокально-инструментального ансамбля, я предлагаю каждый номер обтанцевать моими девочками. Один номер был снят в Красном Костеле. Тогда это был наш Дом кино. И там исполняли песню на слова Афанасия Фета, которая дала название фильму «Ты одна любовь». И вот Анатолий Ярмоленко, длинноволосый, в черном то ли смогинке, то ли фраке, пел, рояль был весь открыт, и струны в нем дрожали, а вокруг в полутьме такой при свечах клубились бальные платья, и девочки в этих газовых платьях с локонами мода XIX века кружились вокруг него. При каждой встрече Анатолий Иванович, мой дорогой и уважаемый друг, сказал: «Володя, сколько я с тех пор снимался и на экране, и в концертах, но никогда мне больше не выпадало такого счастья танцевать в окружении таких красавиц». Но дальше с этим фильмом произошла, ну не скажу трагедия, и даже не скажу драма, скандал. Скандал. Фильм показали на идеологическом совещании в Москве очень высокого уровня, очень высокого. И председатель Гостелерадио СССР Сергей Лапин разразился гневной критикой, гневной оценкой такой отрицательной этого фильма, клеймя меня. Впрочем, я сейчас зачитаю 3 строчки из этого письма, которое он потом прислал в Минск. «Многие моменты откровенно сексуальны. И можно представить, какой же это вызовет протест телезрителей, среди которых несколько десятков миллионов пенсионеров, которые с чрезвычайной строгостью относятся к проявлениям секса. Показ по центральному телевидению он запретил». Вы знаете, в СССР запрещали фильмы по идеологическим соображениям, реже из-за низкого художественного уровня. Но это первый и единственный фильм в СССР, который был запрещен из-за проявлений секса. И я первый и единственный режиссер, удостоившийся вот такой формулировки. Не знаю, гордиться или стыдиться. Но я утешился и морально, и, главное, материально, потому что присутствовавшие на этом совещании руководители краевых, республиканских, областных телевизионных студий, а это, наверное, около 50 студий Советского Союза, все закупили копию этого фильма для показа в своих регионах. То есть Советский Союз увидел мой фильм. Ну, а я еще утешился тем, что большой тираж получил, потиражные. И еще маленькая деталь, связанная с этим фильмом. Все девочки, все внесенные в ведомость, получили персонально небольшой гонорар. Это был единственный случай в истории чаровниц. Красовских очень порадовал и очень удивил, как Николай Филиппович сказал, этот ваш, Володя, кинотрюк. Множились эти картины, как называл их Красовский, вальсы, Глинки, Чайковского, Шопена, Хачатуряна, Купалья Глебова, «Журавли на Полесе летят» Лученка. Но венцом балетного искусства ансамбля «Чаровницы» стала
«Болеро» Равеля. Это Красовский вспомнили, что там 10-12 лет назад Раечка исполняла 2 женские сольные партии в этом номере. Вот представляете себе, что упругий ритм «Болеро» буквально выталкивал на сцену там 25, 26, 30 этих девочек, откинутых назад с этими, я не знаю, как это называется, цыганскими этими украшениями, коронами, и с этими платьями вперед. Они совершали какие-то движения, перестроения, уходили. Вперед выходила шестерка, что-то делали. Она уходила, их сменяла солистка там с почти 4-минутным соло, ее сменяла 4, и опять эти 24-26 испанок выскакивали сюда. Вы знаете, это завораживало. Ответственно заявляю, я видел много постановок «Болеро» в разных театрах, разными балетмейстерами, но лучшей постановки, чем сделали Красовские, лучшей постановки «Болеро» я не видел. Красовские не только учили их танцевать, они были, по сути дела, воспитателями их. Раиса Ермолаевна научила девочек держать вилку, нож. Когда тебя кликают, как она говорила, не поворачивай оглобли, поверни головку, кивни. Ходить она их учила. Они даже отслеживали вот личную жизнь девочек, давали им какие-то советы, от чего-то отговаривали, все. То есть они были еще и воспитателями. Более того, девочек из Кричева, из Глузка, из Осиповичей, студенток, нелюбознательных минчанок они водили в театры, они приглашали их на балеты, они их вообще приобщали к искусству, понимаете? А приобщаться к искусству и не возвышая себя в бытовой жизни невозможно. Как-то придя домой, я услышал нашу с Глебовым песню «Все как когда-то, мостик горбатый». Подошел к телевизору, смотрю, в сумерках, на проспекте тогда Машерова, ныне Победителей, около кинотеатра «Москва», танцуют эти 40 девочек в бальных платьях, подсвеченные прожекторами. Ну, так красиво, я так услышал вообще эту песню в такой постановке. Наша песня звучит, хорошая фонограмма. Дом мой столица, юные лица, жду, что меня кто-то вдруг позовет. Одна из девочек, самая красивая, самая умная, самая воспитанная, самая скромная, не знала, что она очень скоро станет женой, автором текста этой песни. Не знал этого и автор, потому что просто еще даже не были знакомы. Но когда познакомились, и Красовские все поняли, они очень хорошо и очень давно знали меня. Они хотели большого личного счастья своей воспитанницы. И к нашему с Тамарой союзу отнеслись очень одобрительно, очень поддержали нас. Все как когда-то, мостик горбатый, близко и так далеко. Мужчины как-то не замечают разницу
стирается у них граница между тем, когда они были, так сказать, суперменами, и когда уже начал как бы сказываться возраст. Также и Николай Филиппович. Уже грузнеющий, так сказать, несколько. Он все сам да сам. И вот однажды, возясь на крыше своей дачи, свалился вниз, сильно ушибся, потерял сознание, оклемался. Непорядки с позвоночником, больница, корсет. Репетиции проводила Раечка, а он на постановке новых номеров приезжал на машине в корсете, сбегал из больницы и, сидя, ставил девочкам новые номера. Работа продолжалась. И вот в начале ноября 1989 года он сказал: «Ты знаешь, я хочу сделать такой балет, как в Берлине Фридрихштадт-Палас, и я сделаю такой балет. Ты знаешь, что я уже перевожу своих девочек в профессионалы, в филармонию». И показал уже удостоверение балетмейстера филармонии. Но тут же посетовал: «Сделаю такой балет, ну, понимаешь, сколько мне осталось? Ну, лет 10 еще активной работы, ну, может быть, 15. Он не знал, Николай Филиппович, что жить ему оставалось 3 недели. Спартак поверженный, но не побежденный. Раиса Ермолаевна оказалась и прекрасным балетмейстером, постановщиком новых танцев и замечательным продюсером, организатором. Я могу рассказать о замечательном событии, которое произошло 26 декабря 1996 года, когда в Театре музыкальной комедии отмечали 20-летие чаровниц. Конечно, пригласили на сцену чаровниц самого первого состава. Их там выстроилось, наверное, человек 40-50, наверное. Им тоже несли цветы, сувениры, конфеты, подарки. И в конце на сцене стояла Раиса Ермолаевна, Раечка, засыпанная буквально цветами. Это был триумф чаровниц. Конечно, все относились к ней с великим почтением, с великим пиететом, с колоссальным уважением, потому что в жизни каждой из чаровниц она сыграла, Красовские сыграли какую-то очень позитивную роль. Они просто, как я уже говорил, в какую-то новую жизнь их перенесли. Показали им, как надо жить, как надо себя вести. И всячески подчеркивали их красоту, грацию и их неповторимость. В грустный час, в час расставания, слезы сдержи, дорогая, не плачь, не тоскуй. Грустный час, ты на прощание крепче целуй меня, крепче, родная, целуй. Ночь ведь последняя скоро кончается, завтра уйду далеко. Страшно терять тебя, сердце прощается, счастье забыть нелегко. Грустный час, ласковым взглядом сердце согрей мне, родная, на долгие дни. Грустный час, плакать не надо, крепче, нежней на прощание меня